Итак, привет, гости моего канала, подписчики и все, кто меня смотрит. Ребят, всех хочу поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам и вашим семьям счастья, здоровья, всего самого лучшего, благополучия, ну, всего, что вы сами хотите. И конкретно хочу поздравить вот вас, сейчас хочу назвать каждого. Ну, может быть, не каждого назову, но назову по бумажке, сейчас почитаю, потому что я не всех помню вас, у меня сколько подписчиков, да, вот. Так что давайте, ребят, начнем. Конкретно хочу поздравить. Наедине с Тайгой. ВП Фишинг 72. Саныч Фишинг 56. Село у Дона. Рыбалка на Печоре. Свобода 11 регион. Будни рыболова и грибника. Новая рыбалка Владимира Метницкого. Андрей Новиков, рыбалка с Дрюни 11. Коми рыбака. Друид Феофан. Вурдов Евгений. Братья Приходько. Живу на земле. Рыбалка 68. Владимир Климов. Сергей Рыбаков, Виталия в деле рыбалка, Фишинг Видео Украина, за рыбалку, Николаевич Бродяга, хозяин реки Сибирия Фишер, Лавров Хобби, Николай Вет, вкусно и просто доступно, Владимир Кухтин, про Алину, тяп-ляп, Дамир, тебе тоже с наступающим Новым годом, охота и рыбалка в тайге, Сергей Кочерженко, простой рыбак 52, Виталия в деле рыбалка, так, а, это я уже прочитал, да, ребят, так, дальше, Блюпарей, рыбалка удалась, реки севера, Фишинг из России, Петр И, Максим Солодов, Валерий Хозяинов, привет тебе, друг мой, Николай Волков, Фишинг Лайф, дядя Вова, Трое Лодка, Шилов Алик. Ребят, кого не назвал, вы уже извините, пожалуйста, вас очень много у меня, как бы, немножко я тут уже как бы назвал, всех уже не припомню. Вот, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам всего самого хорошего. Поймайте самую трофейную, желанную вашу рыбу. Пусть процветание будет в ваших семьях. Пусть у вас будет все хорошо. Пусть год крысы принесет вам всего самого наилучшего, богатства в семье, все, чтобы у вас было хорошо, все, что вы задумали, исполнится, как говорится. Вот. Ну, что еще могу пожелать? Ну, и всего чего, что вы сами себе захотите. А с вами был Славка и мой канал Сыктывкар Фишинг 11. Всем, ребят, пока, всем удачи в новом году.